Anglais-français. So, il était à l'hôpital. Он был в больнице. On m'a dit de partir vite à l'hôpital parce qu'il mourait. Меня сказали побыстрее ехать в больницу, потому что он умирает. J'ai dit à la femme du pasteur, ne pleure pas pour ça. И я сказал жене пастор, не надо плакать за это. Nous servons un Dieu qui est vivant. Мы знаем, что Бог живой. Le nom de Jésus est au-dessus de ce problème. Имя Иисус превыше эту проблему. Je courus à l'hôpital. Я быстро поехал в больницу. Je suis allé, j'ai prié pour lui. Я приехал и помолился за него. J'ai dit, mon frère, tu vas rentrer à la maison. Я сказал, что брат мой, ты вернулся домой. Mais il ne parlait pas. Он тогда не мог говорить. Он в таком состоянии. Je ne sais pas s'il m'écoutait. Я не знал, что он меня слышал. Il m'a dit, tu vas rentrer chez toi. Но я ему сказал, что ты домой вернешься. J'ai fait une petite prière. Я помолился, маленькую молитву. Et je suis rentré. И я вернулся. Tout le monde me regardait. Все на меня так смотрели. Ils croyaient que j'allais faire une longue prière. Люди думали, что я буду делать большой, огромный, длинный молитву. Il dit que j'ai un chèque en blanc И у меня был чек пустой. où j'ai mis le nom de Jésus. Где я написал имя Иисуса. Quand j'envoie ça au ciel, Когда я отправляю на небо, Dieu me paye. Бог оплачивает. Dieu me donne ce que je lui demande. Бог дает мне то, что я прошу. Je suis rentré à l'hôtel. Я вернулся в Une heure après, la femme du pasteur appelle. Через час жена пастора меня звонит. Dit, mon frère, il va bien. Она говорит, что мой брат здоров. Le médecin a enlevé la perfusion qu'il avait dans son corps. Врачи убрали все аппараты, которые они используют тогда. Il n'y a que Dieu qui peut faire ça. Только Бог может это делать. Il était guéri. Он выздоров. Le médecin dit, tu restes à l'hôpital, on va faire le check-up du reste. Но нужно оставить в больнице, чтобы делать все анализы, все, что нужно делать. So, avant que je vienne, il m'a dit qu'il faut que tu viennes me voir à l'hôpital pour me dire au revoir. Он меня сказал, до того, когда я собирался уехать, он мне говорит, надо приехать в больницу, чтобы я мог попрощаться с вами. Parce qu'il sortait le jour même à l'hôpital. Потому что в этот день он должен выписывать его. Et juste pendant que je suis allé le voir pour lui dire au revoir, И тогда, когда я поехали, чтобы увидеть его, j'ai prié pour lui encore. я молился за него еще раз. Les gens qui étaient autour de lui, les gardes malades, Те люди, которые были вокруг него, больные, которые тоже... ils ont dit, prie aussi pour nous. Они говорят, молись тоже за нас. On est dans un pays islamique. Мы находимся в стране Je исламской. suppose que si tout le monde est musulman, on n'est pas dans une église chrétienne. Вы все мусульмане, я думаю, что мы не находимся в церкви. Je m'approchais juste d'une personne. Я приближался к одному La présence de человеку. Dieu était si forte en moi. Божье присутствие так было сильно. La personne est tombée à terre Этот человек упал на землю. sous l'onction du Saint-Esprit Помазание Духа Святого. dans un hôpital islamique. В больнице исламской страны. Et tous les malades qui étaient dans la salle, И все больные, которые находились в этом, un par un, commencent à dire, viens prier pour moi, viens prier pour moi. по одному каждый подходили и попросили, чтобы я за него молился. Les gens recevaient des guérisons comme ça. И люди получили исцеление. Il y a les photos dans Facebook. Pour ceux qui ont Facebook, vous pouvez voir les photos. У кого есть Facebook, вы можете все это увидеть там. Il y a eu tellement de choses que Dieu a fait. Были так много чудес, которые Бог там совершил. Dans un hôpital islamique. В одной из больниц исламской. Je voulais partir, on me dit, viens, t'as pas prié ici, t'as pas prié là. Я хотел уйти, и меня вдергало, что иди, ты не молился там, ты не молился туда, надо J'ai туда prié идти pour tout молиться. malade, au moins une trentaine de malades en quelques heures. Я En молился une heure. за 30 больных в течение часа. Après, les gardes malades, ils prient aussi pour nous. Les gardes malades, ils ont dit, prie aussi pour nous. Те люди, которые следили за больными, тоже просили, молитесь за нас. Ils ont tous reçu par la grâce de Dieu. И все Et je получили voulais благодать от sortir. Господа. Я хотел Il выйти. y avait une autre salle à côté, les gens ont entendu qu'on a prié pour les gens de l'autre bord. Ils ont dit, prie aussi pour nous, ne sois pas. В соседней палате люди услышали, и все тоже попросили, чтобы я туда подошел и молился тоже за них. Un travail que je n'avais pas prévu.
работу, которую это не ожидал. Dieu est capable de faire au-delà de nos attentes. Бог может делать больше, чем мы ожидаем. Quand Dieu m'envoie en mission, Когда Бог меня направляет на миссию, partout où je suis allé en mission, куда бы я ни поехал на миссию, Dieu a toujours envoyé 2 anges avec moi. Бог всегда, со мной всегда есть ангел Божий. Un ange de guérison, de délivrance, Ангел исцеления, un ange de délivrance financière. ангел финансового преуспевания. Je priais pour une femme qui avait un problème de finances. Я молился за одну женщину, у которой была финансовая проблема. Le Seigneur me dit, donne-la quelque chose symboliquement. Bог мне сказал, дай ей что-то символическое. J'avais $20, je lui ai donné. У меня было $20, я ей дал. Dieu me dit de s'aimer dans ta vie, c'est un symbole, c'est une clé. И Бог меня просил сеять в твоей жизни. Et ça va ouvrir les portes en ta faveur. И дверь откроется. Il y a une semaine, le pasteur m'appelle. Неделю назад пастор меня звонил. Il dit que la femme est venue le voir. Что эта женщина, она подошла к нему. Il dit, pasteur, Говорит, пастор, où est l'apôtre? где апостол? Il dit, il est reparti. Что он уже вернулся. Il dit, cet homme est mystérieux. Говорит, это человек, Il est mystérieux. это человек, He's mysterious man. загадочный человек. Il dit, pourquoi? Он говорит, почему? Il dit, il m'a donné $20. Потому что он мне дал $20. Mes dettes sont maintenant payées. И мои долги, которые у меня были, они все оплачены. Et le gouvernement m'a envoyé de l'argent. И государство мне еще деньги дало. J'ai plus d'argent que jamais j'en ai eu dans ma vie. У меня сейчас больше денег, чем когда-нибудь было в моей жизни. Elle pouvait témoigner la délivrance financière. Amen. Аминь. Amen. Je vous donne des témoignages. Я вам говорю, я свидетельствую вам. Juste pour vous dire que quand je vais partir d'ici, Я вам скажу, когда я уйду отсюда, les témoignages vont se multiplier en ces lieux. свидетельства будут умножаться. Parce qu'Abi déclare que Jésus allait de lieu en lieu, il faisait du bien. Библия говорит, что Иисус ходил места, разные места и совершил добрые дела. Partout où il allait, les gens qui rencontraient leur vie n'étaient plus les mêmes. Куда бы он ни пошел, те люди, которые с ним встретились, их жизнь изменилась. Parce qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Потому что есть сила и власть в имени Иисуса. Je dis parce qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Потому что есть сила и власть в имени Иисуса. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Я есть по благодати Божьей. Я есть кто Аллилуйя. я есть. Аминь. J'ai perdu mon père, j'avais 6 ans. Я потерял своего отца, когда у меня было 6 лет. Je grandis sans un soutien quelconque. Я вырос без какой-либо поддержки. La famille nous a rejetés. Семья нас оставила. Il n'y avait personne pour prendre soin de nous. Не было человека, который будет за нас заботиться. Mais j'aimais tellement Dieu très jeune. Я так любил Бога в юношестве времени. Dieu a ouvert un chemin pour moi là où il n'y avait pas de chemin. Бог открывал мне дорогу на том месте, где не было дорог. J'ai commencé à servir Dieu, j'avais 16 ans. Я начал служить Богу, когда мне было 16 лет. Jusqu'à ce que j'ai fini les études. Я закончил учебу. Et Dieu a fait grâce aujourd'hui que je sois là au Canada. И Бог дал мне благодать, чтобы я сегодня в Канаде. Je connaissais personne en Amérique. Я не знал никого, я не знал в Америку. Je suis arrivé en Amérique, j'étais très jeune, j'avais quoi, 25 ans. Я приехал в Америку, когда я был молодым, 25 лет. Je connaissais personne dans ce pays. Я не знал никого там. Aujourd'hui, je suis marié. Сегодня я женат. J'ai 3 enfants У меня 3 детей, qui sont dans les très bonnes écoles. которые сегодня учатся в хорошей школе. J'ai ma propre maison. У меня есть свой собственный дом. J'ai ce qu'il faut pour me déplacer. У меня есть все, чтобы передвигаться куда хочу.
les Canadiens autochtones qui sont dans mon quartier disent qu'est-ce qui fait ces jeunes pour avoir cette maison, belle maison? Местные люди канадцы, они себе задают вопрос, а что это молодой человек делает, чтобы иметь все Je viens de это? dire à quelqu'un que c'est pas là où tu commences qui importe, mais c'est là où tu finis avec. Я хочу сказать кого-то, что не важно, где ты начинаешь, важно, куда ты идешь и конца. Alléluia. Аллилуйя. Peu importe ta situation, Не важна ситуация, peu importe ce que tu es en train de vivre, не важно, где вы находитесь je сегодня. viens pour révolutionner ta vie ce soir. Я пришел, чтобы твоя жизнь Que la Bible déclare qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. потому что есть сила власть во Si имени nous pouvons Иисуса. ouvrir le Bible dans le livre de Philippiens, chapitre 2, le verset 9 à 11. Давайте откроем послание к Philippiens 2, Филиппийцам, verset 9 à 11. 2 глава, 9 стих. Nous allons lire ensemble. Будем читать вместе. Vous pouvez lire dans votre Bible. Est-ce que quelqu'un est avec moi ce soir? Кто-то со мной сегодня? Dieu va parler à ton cœur ce soir. Бог будет говорить в вашем сердце. Qu'il pleuve, qu'il vente, je veux que tu sois là. В любом случае, или дождь, или не дождь, я хочу, чтобы вы были Chez nous au на этом Canada, même месте. quand il pleut, il y a la neige, les gens sont à l'église. Chez nous au Canada, même quand il pleut, il y a la neige, les gens sont à l'église. У нас в Канаде, даже если есть снег или дождь, люди в церковь ходят. Parce que j'ai appris au fidèle à l'église, quand il pleut, ça ne t'empêche pas d'aller au travail, ça ne t'empêche pas d'aller à l'hôpital, ça ne t'empêche pas d'aller à l'école. Я говорю в моем сердце, что когда дождь идет, это тебя не мешает идти на работу, идти в школу, идти куда угодно. Поэтому это тебя не помешает идти в церковь. Alors qu'est-ce qui peut empêcher d'aller à l'église quand il pleut? А что может тебя помешать идти в церковь, если дождь Ce n'est идет? pas une excuse. Это не оправдание. Alléluia. Ce n'est pas une excuse. Это не оправдание. Parce qu'à chaque réunion, Dieu a quelque chose réservé pour quelqu'un. Потому что в любом служении у Бога есть что-то для тебя. Alléluia. Philippiens 2, le verset 9 à 11. Филиппийская 2 глава, с 9 до 11. Я сейчас прочту. 9 à 11. No. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы перед именем Иисуса преклонилось всякое колено, небесный, земный и преисподний. И всякий язык исповедовал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Alléluia. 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 Vous savez, j'aime la chaleur. Вы знаете, я люблю, когда жарко, тепло. Я люблю тепло. Jésus est jeune. Иисус молодой. Il n'est pas vieux. Иисус не старый. You know, people call me in Canada fireman. Les gens m'appellent l'homme de feu. А в Канаде люди меня называют человек огня. So, j'aime le feu. Я люблю огонь. So, on va mettre le feu ici, en Ukraine. Мы огонь зажжем в Украине. Alléluia! Alléluia! Аллилуйя! We need God fire. Nous avons besoin du feu de Dieu. Мы нуждаемся в огне Господа. Si je pouvais parler votre langue, j'allais prêcher vite dans la langue. Если я мог говорить по-русски, я быстро проповедовал бы. Je n'aime pas quand on m'interprète. Je n'aime pas quand on m'interprète. Я не люблю, когда меня переводят. Ça limite un peu mon élan. Это ограничит мои... Oh God, help me! I need anointing to speak that language. Oui, il faut que j'apprenne le russe. Oh my God. Да. Holy Spirit, help me. Amen. La Bible dit c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Слово Божье говорит, что поэтому Бог
privaznost его. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. И дали ему имя превыше всякого имени. Pour dire qu'il y a un nom qui existe quelque part, Если есть какое-то имя в каком-то месте, il y a un nom qui existe quelque part, имя, которое есть в каком-то месте, qui s'oppose à ta vie, который сопротивляется с тобой, qui dérange ton avancement, который препятствует твое продвижение, qui t'empêche d'aller loin, который мешает тебе идти дальше, qui t'empêche d'être bien dans ta peau. который мешает тебе быть самим собой. Alléluia. Аллилуйя. Dieu l'a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Бог дал ему имя, которое превыше всякого имени. Ce soir, je vais dire à quelqu'un, Сегодня вечером я хочу кому-то сказать, peu importe le nom de ce que tu es en train de vivre maintenant, нет разницы, в чем ты сегодня живет. il y a un nom qui est au-dessus de ce que tu es en train de vivre comme nom. Есть имя выше всякого имени. Alléluia. Аллилуйя. There is a name above a name of what you are going through. Alléluia. Аллилуйя. Peu importe le nom de la maladie, Независимо от какое имя имеет эта болезнь. peu importe le nom de la crise financière, Независимо какое имя имеет эта финансовая сложность. peu importe le nom de la situation que tu es en train de traverser en ce moment. Нет разницы имя, тут ситуация, которую вы проходите. Ce n'est pas un problème pour moi, Это не проблема. ce n'est pas un problème pour Dieu. Это не проблема для Бога. Nomme ce que tu veux nommer ce soir. Nomme ce que tu veux nommer ce soir. Называть то, что ты хочешь сегодня назвать. Это значит, проблема, которая у вас сегодня есть, называй его как угодно. Mais lui, il a un nom au-dessus de ce nom. Но у Иисуса есть имя, превыше это имя. Il y a un nom qui est au-dessus de ce nom. Есть имя, которое превыше этого Et имени. la Bible dit qu'avec ce nom, И Слово Божье говорит, с этим именем, qui est le nom de Jésus, которое есть имя Иисуса, tout genou dans les cieux, sous la terre fléchisse, всякое колено и на небе, и на земле, toute langue confesse всякого язык исповедует, que Jésus-Christ est Seigneur. что Иисус есть Господь. Et ce soir, je dis à quelqu'un, Я говорю кому-то сегодня, ton problème doit fléchir au nom de Jésus. твоя проблема должна склониться перед именем Ta Иисуса. situation doit fléchir au nom de Твоя Jésus. ситуация должна склониться перед именем Иисуса. L'économie de ce monde fléchit au nom de Jésus. Экономика должна склониться перед именем Иисуса. La guerre fléchit au nom de Jésus. Война должна склониться перед именем Иисуса. La crise fléchisse au nom de Jésus. Кризис должен склониться перед именем La Иисуса. maladie fléchit au nom de Jésus. Болезнь склонится перед именем Иисуса. Peu importe la maladie que tu souffres en ce moment. Независимо какая болезнь у вас сегодня. Pendant que tu écoutes cette parole, Если ты слышишь сегодняшнее слово, l'Esprit du Seigneur est déjà relâché dans l'assemblée. L'Esprit du Seigneur est déjà relâché dans l'assemblée. Святой Дух сейчас ходит по этому залу. Hallelujah. Аллилуйя. You're doing a good job. Need God's grace. Hallelujah. I know, c'est pas facile de m'interpréter. Я знаю, это не легко меня переводить. I'm very fast. Я очень быстро проповедую. Quand je mets l'accélérateur, boum, gone. Amen. Amen. Dieu est bon, trop bon. Бог благ. Alléluia. Аллилуйя. Que peu importe le nom de la maladie que tu souffres en ce moment, Независимо какое имя болезни, которое у вас сегодня есть. pendant que tu écoutes cette parole, Пока ты слышишь это слово, j'ordonne déjà à tout genou de fléchir. я приказываю всякое колено склониться. Parce que la Bible dit que Dieu lui a donné un nom qui est au-dessus de tout nom. Потому что Бог говорит, что Он дал ему имя, превыше всякое имя. Peu importe ce que tu traverses, Независимо, через чего вы проходите, le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. имя Иисуса превыше всякого имя. La Bible dit que le nom qu'il lui a donné est au-dessus de tout nom pour que tout genou puisse fléchir. Слово Божье говорит, что его имя превыше всякое имя, чтобы всякое La Bible ne склониться перед ним. dit pas certains genoux, mais tout genou. Слово Божье не говорит, что
ni katori kaleni, no siaki kaleni. Je dis bien tout genou. Ya gavri siaki kaleni. Les principautés et dominations, les puissances des ténèbres, les humains dans le céleste doivent fléchir au nom de Jésus. Siaki kaleni ina neben lazimile, dojis klani sapirit iminimi Isusa. Même si tu ne dis pas Amen, j'ai déjà parlé. Даже если вы не скажете аминь, я уже сказал. Alléluia. Аллилуйя. Si tu dis Amen, c'est bon pour toi. Если ты скажешь аминь, это хорошо для тебя. Si tu dis pas Amen, tout l'être, j'ai déjà libéré la parole. И даже если вы не скажете аминь, я уже сказал слово. Quand Dieu avait dit que la terre soit, la terre n'avait pas dit Amen, la terre était déjà là. Когда Бог говорит, да будет земля. Земля не сказала аминь, но земля уже происходила. Alléluia. La Bible dit que tout genou. Слово Божье говорит всякое колено. So, quand je prends ces paroles, tout genou, Когда я думаю о том, что значит всякое колено, je regarde dans ce monde s'il y a quelque chose qui ne peut pas fléchir devant lui. я смотрю вокруг и думаю, есть ли что-нибудь, которое не может склониться? Non. Нету. La Bible dit tout. Слово Божье говорит всякий. Tout. Всякий. Peu importe ta situation ce soir. Независимо какая ситуация у вас Peu есть. importe ton problème ce soir. Независимо какая проблема у вас есть. Tout genou. Всякое колено. C'est ton problème doit confesser. Ton problème doit confesser. Твой проблем должен быть исповедан. Your problem must confess that Jesus is the Lord. Твой проблем должен обязательно исповедовать, что Иисус есть Господь. Tu es avec moi? Вы со мной? Crois-tu que ton problème ce soir doit fléchir? Верили ли вы, что ваши проблемы склонятся с своего колена? Peu importe ton problème. Независимо от того, какая проблема у вас C'est un есть. problème de mariage? Это проблема выйти замуж. Или жениться. Le mariage n'a pas d'âge. Женитьба нет возраста. Je vais aussi prier pour mon frère, il va se marier. Я тоже буду молиться за своего брата, чтобы он женился. Alléluia. Аллилуйя. Chez moi, à l'église, chaque année, j'ai 7 à 10 mariages à célébrer. У меня в церкви каждый год от 7 до 10 свадьбы. Аллилуйя. Je suis un picture sur Facebook. La semaine passée, je venais de célébrer 2 mariages, samedi, dimanche. Прошлой неделе, субботу и воскресенье, Juste après Pakistan. мы отмечали 2 свадьбы до поездки в Пакистан. J'ai marié un pasteur et puis un futur pasteur. Я поженил и пастор, и будущий пастор. Les enfants, là, on vient d'avoir des jumeaux qui sont chez moi à la maison. On vient d'avoir des jumeaux qui sont chez moi à la maison. Мы только что имеем близнецы, которые у меня дома живут. On a eu 2 jumeaux cette année dans l'église. У нас в нашей церкви близнецы, 2 близнецы. 2 раза. Et ils sont comptés d'autres bébés. Ils sont? Sont comptés d'autres bébés. Sont comptés d'autres bébés qui naissent. Это не учитывая. Это близнецы, 2 близнецы. L'onction fait la différence. Не учитывает другие детей. Alléluia. Аллилуйя. L'onction fait la différence. Помазание делает разницу. Parce que quand je bénis bien. Когда я благословляю, я хорошо Je благословляю. libère tout. Я высвобождаю все. Et c'est au nom de Jésus. И это в имя Иисуса. Et ils reçoivent. И люди получают, люди принимают. Alléluia. Аллилуйя. So, je suis venu à la release. Je vais libérer l'onction sur vous. Я буду высвободить это помазание на вас. Parce que, Amen. Amen. Les femmes qui sont venues servir à l'église, aujourd'hui, elles ont des enfants. Женщины, которые пришли в церковь, будущие, не могут иметь детей. Они сегодня имеют детей. Les femmes qui ont dit, bon, on est déjà dans le début de la ménopause, je ne peux plus avoir des enfants.
Те женщины, которые уже находятся в возрасте, когда говорят, что уже дети невозможно иметь, сегодня они имеют детей. Je dis ça pas ici. Я говорю это на этом Tu месте. as besoin d'enfants, I'm gonna pray for you, tu vas avoir l'enfant. У вас нет детей, хотите детей, вы их получите. Alléluia. Аллилуйя. L'onction ici dans la bouche. Помазание тут в мои уста. Alors, certaines mamans, quand elles viennent voir, elles font, non, papa, non, dis pas ça à moi, non. Некоторые матери, они говорят, не подойти, не надо мне. Elle dit, viens, je libère dans Я tes говорю, entrailles. приходите, я высвобождаю. Non, papa, toi, quand tu dis quelque chose, ça arrive. Non, ne dis pas. Не надо говорить, потому что мы знаем, когда ты что-то высвобождаешь, мы получаем. Поэтому не надо, мы не хотим. Аллилуйя. Amen. Ma belle-sœur, elle a eu des jumeaux, des jumelles. Ma belle-sœur, Massi Saint-Lô. Ma belle-sœur, la petite sœur de ma femme. Massi Saint-Lô. Si Saint-Lô. Это кузина. Non, Massi Saint-Lô. Но жена брат. La petite sœur de ma femme. I mean, my wife's Жена sister. брата. My wife's sister, okay? Жена брата. Сестра жены. Прошу прощения. Amen. So, j'ai prié pour elle avait les stérilés. Она не могла иметь детей. Elle avait les stérilés, so elle ne pouvait pas avoir. C'est impossible qu'elle ait des enfants. Она не могла иметь детей. Elle avait déjà 2 enfants, elle ne voulait plus avoir des enfants. У нее было 2 детей, она не хотела детей. Je dis, c'est moi qui ai béni ton mariage, tu dois avoir des enfants. Я ей сказал, это я благословил вашу свадьбу, и у вас будут дети. Она говорит, не. Non, sans effet. Она говорит, что нет никакой эффект. Sans effet, au nom de Jésus. Нет никакой эффекта, я не хочу. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus, tu vas avoir des enfants. Я говорю, во имя Иисуса у вас будут дети. Avec les stérilés, elle était sûre, c'est impossible. У нее есть вот этот, есть в больнице стерилизация, поэтому она не могла иметь. И он говорит, нет, у вас будут дети. Après, tu ne sens pas bien? Какое-то время она говорит, я себя плохо чувствую. Symptômes? Как это симптом? Après, va à l'hôpital. Потом она в больницу пошла. Madame, vous êtes enceinte. Женщина, вы беременна. Mais non, c'est pas possible. Нет, это невозможно. J'ai les stérilés. У меня стерилизация. Elle dit, papi, t'es pas gentil. Она говорит, что папа, ты не хороший. Là, je suis enceinte à cause de toi. Я беременна за тебя. Maintenant, je ne suis pas ton mari, je suis ton papa. Я не твой муж. Я твой отец. Mais c'est toi qui as dit que je vais tomber enceinte. Это ты сказал, что я забеременна. Et après, on vérifie, c'est des jumelles. Потом мы увидели, что это близнецы. Elle a eu 2 beaux enfants. Elle a eu 2 хороших детей, красивые. Je les gardais chez moi pendant 1 mois. Я на них смотрел. Я их у себя принял в течение месяца. Et son mari est venu récupérer pour aller chez elle. А потом муж пришел и забрал домой. Il y a une puissance dans le nom de Jésus. Есть власть и сила в имени Иисуса. La Bible dit qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent. Слово Божье говорит, что во имя Иисуса всякое колено Peu склонится. importe le problème. Не зависит какая проблема. Les genoux doivent fléchir Колено должен склониться. parce que Jésus est au-dessus de ton problème. Потому что Иисус превыше ваши проблемы. Alléluia. Аллилуйя. Il dit que parce que Jésus-Christ est Seigneur, Потому что Иисус есть Господь. il est au-dessus de ce qui te tourmente. Он превыше все проблемы, которые сегодня вас беспокоят. Il est au-dessus de ce qui arrache ta paix. Он превыше все, что от вас отбирает ваш мир. Ton besoin est le besoin de Dieu qui a besoin de ton besoin. Now he is in trouble. I say your need is God need who need your needs. Чем ты нуждаешься, Бог хочет это высвободить для тебя. Amen.
Alléluia. Аллилуйя. Ton besoin Твои нужды est le besoin de Dieu и Божьи нужды, qui a besoin которые хотят de ton besoin. выполнить или высвободить, чтобы решить твои проблемы. I love to say it quickly. Your needs, God need, we need your needs. Я это говорю очень быстро. Я не успеваю. Amen. Аминь. So, quand tu as un besoin, Когда у вас есть проблема, Dieu a besoin de ce besoin. Бог нуждается в эту проблему. Parce que quand Dieu va avoir ton besoin, Потому что когда у Бога будет ваша проблема, quand il va le rencontrer dans ta vie, когда Он это встретит в вашей жизни, la gloire lui revient. слава вернется к Нему. Le nom de Jésus est élevé. Имя Иисуса будет прославиться. Тут пастор говорит, когда у вас есть нужда, Бог хочет эти нужды, потому что Он знает, что когда Он их восполняет, слава вернется к Нему. Amen. Аминь. Ainsi, la Bible dit que toute langue confesse que Jésus est Seigneur. Слово Божье говорит, что всякий язык будет исповедовать, что Иисус есть Господь. La pauvreté confesse que Jésus est Seigneur. Нищета будет исповедовать, что Иисус есть Господь. Tu étais pauvre, Dieu fera de toi un homme riche. Il faut que la pauvreté confesse que Jésus est Seigneur dans ta vie. Для того, чтобы Бог делал вас богатыми, надо, чтобы нищета, которая у тебя, исповедовала, что Иисус есть Господь. La maladie va confesser que Jésus-Christ est Seigneur parce que tu vas te guérir ce soir. Болезнь будет исповедовать, что Иисус есть Господь, и сегодня ты получишь исцеление. Le célibat va confesser que Jésus est Seigneur parce que ton mariage est en chemin. Одиночество будет исповедовать, что Иисус Господь. Это значит, что ваша свадьба на пути. Alléluia. Аллилуйя. Glory be to God. Слава Господу. L'économie doit fléchir que Jésus-Christ est Seigneur. Экономика должна исповедовать, что Иисус Господь. Il doit confesser qu'il le veuille ou pas. И должен исповедовать, хочется этого или нет. Parce que la Bible dit que son nom est au-dessus de tout nom. Потому что Библия говорит, что его имя превыше из всяких имен. L'économie n'a pas le choix de confesser que Jésus-Christ est Seigneur. Экономика нет другой выхода, чем исповедовать, что Иисус есть Господь. Alléluia. Аллилуйя. J'ai perdu mon père, j'avais 6 ans. Я потерялся со своей отцу, когда мне было 6 Il лет. n'y avait plus d'espoir pour ma vie. Не было надежды для моей жизни. Pour les gens, mon avenir était sombre. Для других, мое будущее это было мрачно. Toute ma famille était désespérée. Вся моя семья была безнадежна. J'ai perdu quelques frères. Я потерял некоторые братья. Et beaucoup de combats, beaucoup de problèmes. И много борьбы, много проблем. Pas d'oncle, pas de tante. Нет кузин и нет Non encore, non inti. нет дядя. Alléluia. Аллилуйя. Sont abandonnés à nous-mêmes. Оставлены сами по себе. Tout le monde nous a rejetés. Все нас оставили. Il n'y avait pas d'avenir pour moi. Не было будущего для меня. Mais au nom de Jésus. Но во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Je suis dans un pays que personne ne pouvait imaginer aujourd'hui. Я сегодня нахожусь в стране, где никто не мог это угадать. Je voyage tout le long de l'année. Я езжу целый год. Quand j'arrive à l'aéroport, Когда я прихожу в аэропорт, les gens disent, monsieur, vous travaillez où pour faire tous ces voyages? люди се спрашивают, где вы работаете, чтобы вы могли ехать так много? Le passeport s'est rempli, les visas partout. Qu'est-ce que vous faites? Паспорт наполнен визами. On dit, tu as besoin d'un passeport diplomatique. Говорят, что вам нужно дипломатический паспорт. Dis, tu n'es jamais au Canada, tu es tout ton parti. Tu n'es jamais au Canada, tu es tout ton parti. Ты никогда не в Канаде, ты постоянно едешь.
Dis parce qu'au nom de Jésus, Потому что во имя Иисуса. la pauvreté de ma famille a fléchi. Нищету моей семьи склони свои колени. La langue de la pauvreté a confessé que Jésus est Seigneur. Язык нищета исповедал, что Иисус Господь в моей жизни. L'avion est devenu ma deuxième maison. Самолет стал мой второй дом. Alléluia. Аллилуйя. Mais peu importe ce que tu vis, Независимо, в чем вы живете сегодня, Dieu est capable de changer ta situation. Бог может менять обстоятельства вашей жизни. Ce n'est pas le nombre d'années que tu vis la situation qui compte. Не важно ту ситуацию, в которой вы живете. Mais c'est de t'accorder la parole de Dieu. L'important, c'est de s'accorder la parole de Dieu. Самое важное – это согласиться с Словом Божьим. Que la situation que tu es en train de vivre puisse fléchir. Что ситуация, в которой вы находитесь, сегодня склонны свои колени. Que la langue de cette situation confesse, qu'ils reconnaissent que Jésus-Christ est au-dessus de lui. Что язык, тот обстоятельства, в котором вы находитесь, исповедует, что Иисус есть Господь. Alléluia. Аллилуйя. Est-ce que quelqu'un reconnaît que Jésus-Christ il est Seigneur? Кто-то согласен, что Иисус есть Господь. Est-ce que quelqu'un croit que ce soir, les genoux de son problème vont fléchir? Кто-то сегодня вечером верит, что колени его проблем склонятся перед именем Иисуса. Et si tu le crois, ce problème va confesser que Jésus-Christ est Seigneur. Если вы верите, значит язык этой ситуации склонится перед именем Иисуса. Et quand ton problème confesse la victoire et ton partage. Если язык этой ситуации исповедуется Иисус Господь, значит ваша проблема будет решена. Alléluia. Аллилуйя. Et ce soir, c'est ta soirée. Сегодня вечером это твой вечер. La Bible déclare que la langue confesse Jésus est Seigneur et cela à la gloire de Dieu le Père. Библия говорит, что язык исповедует, что Иисус Господь во славе Господа. Dieu attend que ton problème puisse fléchir. Бог ждет, чтобы твоя проблема склонилась в свои колени. Non pas seulement ça fléchit, mais il veut que ton problème confesse que Jésus est Seigneur pour que Dieu soit glorifié. Не просто, чтобы только колени склонился, но чтобы язык этой проблемы тоже исповедовал, чтобы Иисус Господь во славе нашему Господу. Dieu désire se glorifier ce soir. Пусть Бог будет благословен сегодня вечером. C'est pourquoi je dis que ton besoin est le besoin de Dieu qui a besoin de ton besoin. Твоя проблема, твоя нужда – это тут нужда, которой Бог нуждается. Alléluia! Аллилуйя! Alléluia! Аллилуйя! Oh yes! Аллилуйя! Parce que ce soir, Dieu doit se glorifier dans ta vie. Сегодня вечером Бог должен быть прославлен в твоей жизни. Parce que Dieu a vu ton besoin. Потому что Бог увидел твои нужды. Et ce soir, nous allons prier. Сегодня вечером мы будем молиться. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Pour que tout genou fléchisse. Чтобы всякое колено склонится. Et que toute langue confesse. Чтобы всякий язык исповедовал. Qu'on dit toute langue. Когда говорят, что всякие языки. Si ton démon, le démon qui te dérange, il est africain, cet africain doit fléchir. Если бесы или si демон, il est chinois, il va fléchir. Если демон, который тебя сегодня мешает тебя, если этот демон китайский или африканский, должен склониться в колени. Даже если это американский, il doit fléchir ce soir. Должен склониться в колени. Nous allons donner l'ordre. Мы будем приказывать. À toute situation. Всякая ситуация. De fléchir ce soir. Чтобы склонить свои колени сегодня вечером. Потому что Слово Божье это говорит. Tout genou doit fléchir. Что всякого колена. Ce soir, nous allons ordonner à tout problème de nos vies. Сегодня вечером мы приказываем всякую ситуацию нашей жизни. Чтобы склонить свои колени. Et de confesser que Jésus est Seigneur. И исповедовать, что Иисус есть Господь. Que ton problème le veuille ou pas. Твоя проблема. Хочет этого или нет? Tu vas ordonner à ton problème. Ты приказываешь. Aujourd'hui. Что сегодня? Toi maladie. Ты болезнь. Toi stérilité. Ты невозможно иметь детей. Ты нищета. Toi manque d'emploi. Ты безработный. Toi manque de paix. Ты отсутствует мир. Peu importe la situation. Не зависит от каких проблем. Ordonne qu'ils fléchissent. Приказывай, чтобы склониться в свое колено. Ordonne qu'ils confessent que Jésus est Seigneur.
И приказываю, чтобы эти проблемы исповедовать Иисуса. Et ce soir, tu sortiras d'ici libre. И сегодня вечером вы выходите отсюда. Le témoignage sera ton partage. Свидетельство будет, ты будешь свидетельствовать об этом. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Testimony will be your portion. La Bible déclare, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Слово Божье говорит, что чудеса будут сопровождать тех, которые поверят. Dis, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Вот знамения, которые сопровождают тех, которые поверят. Une vie chrétienne sans signe, c'est une crise. Une vie chrétienne sans signe, des miracles, des prodiges, c'est une crise. Христианская жизнь без чудеса и знамения, это называется кризисом. Amen. Amen. Ouais, une vie chrétienne sans signe, sans miracle, sans prodige, c'est une crise. Христианская жизнь без чудеса и знамения, это называется кризисом. Parce que ça bien dit, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Потому что Слово Божье говорит, смотрите знамения, которые будут сопровождать те, которые верят. Nous voulons des signes dans l'église. Мы хотим видеть знамения в церкви. Nous voulons pas appeler la puissance du Saint-Esprit dans l'église. Мы хотим увидеть силу Духа Святого в нашей церкви. Nous ne voulons pas de simples sermons. Мы не хотим просто исповедание. Mais nous voulons la manifestation de la puissance du Saint-Esprit dans Мы l'église. хотим увидеть проявление силы Духа Святого Et в cela церкви. au nom de Jésus. И это во имя Иисуса. Les gens viennent malades, Люди приходят больными, ils repartent guéris. они уходят здоровыми. Les gens viennent avec les problèmes, Люди приходят с проблемами, ils repartent avec les solutions. они уходят с решениями. Parce que la Bible dit qu'au nom de Jésus, tout genou Потому что Слово Божье говорит, во имя Иисуса doit fléchir. всякое колено Toute склонится. langue doit confesser que Jésus est Seigneur. Всякого язык должен исповедовать, что Иисус Господь. So, quand tu viens à la présence du Seigneur, Поэтому, если вы приходите в присутствие Божье, ton problème doit reconnaître que Jésus est Seigneur. твоя проблема должен согласиться, что Иисус есть Et Господь. ses genoux doivent fléchir que Jésus est Seigneur. И колено должен склониться перед именем Et Иисуса. la langue de ce problème doit confesser que Jésus est Seigneur. И язык эти проблемы должен исповедовать, что Иисус Ainsi, quand Господь. tu rentres chez toi, И тогда, когда ты вернулся tu es домой, libéré. ты свободен. Tu peux témoigner la grandeur de ce Dieu. Ты можешь свидетельствовать славу Господу. Alléluia. Аллилуйя. Est-ce que quelqu'un croit que Dieu peut faire un miracle pour lui ce soir? А кто верит, что Бог может совершить чудо сегодняшним вечером? Alléluia. Аллилуйя. Je n'ai pas fait des milliers de kilomètres pour rien. Я проехал много километров не зря. Parce que quelque chose doit se passer en ces lieux. Потому что что-то должно случиться на этом месте. Je connais ce Dieu. Я знаю этого Бога. Je le sais depuis mon enfance. Я это знаю с младенчества лет. À l'âge de 9 ans, ma mère était mourante. Когда мне было 9 лет, моя мама умирала. On n'avait pas de moyens pour la soigner. У нас не было возможности ее лечить. Avec le peu que je connaissais, C'est то маленькое слово Божье, которое я j'ai знал. prié pour elle. Я молился за нее. Elle est revenue à la vie. Она вернулась в жизнь. Les gens trouvaient cela bizarre. Люди увидели, Ils disent, comment à ton âge tu peux faire des choses pareilles? для людей это чудо, потому что они задавали вопрос, как ты можешь это делать в таком возрасте? C'est l'audace de la foi que j'avais depuis mon enfance. Это была вера, которая у меня была в это время. Et j'ai gardé cette audace de la foi jusqu'à présent. И я сохранил этот дар. Je marche par la foi. Я хожу по Je vis вере. par la foi. Я живу по вере. On fait des exploits avec Dieu par la foi. Мы совершаем чудеса с Богом по вере. Alléluia. Аллилуйя. Et je vous assure, Я уверяю вас, cette église ne sera plus la même. эта церковь не останется таким же. Non, même si tu ne dis pas Amen, j'ai déjà dit. Даже если вы не скажете «Аминь», я это сказал. Alléluia. Аллилуйя. Yes, le Seigneur me dit que cette église ne sera plus la même. Бог меня говорит, что эта церковь не останется таким же. Il y a des projets qui étaient dans l'église, qui sont dans l'église. Есть
проект, который имеет эту церковь. Et ces projets ont été combattus. Эти проекты, они были Mais Dieu ouvre une porte que vous ne soupçonnez pas que ces projets vont s'accomplir. нападки на эти проблемы. Но Бог говорит, что дорога открыта. Je vois qu'il y a certainement certaines personnes qui ont voulu même se désengager. Bon, on ne va plus partir à l'église, on va voir si ces projets vont aller. Mais Dieu a ouvert une porte qu'on ne soupçonne pas. Ces projets vont s'accomplir. Il y a un gros témoignage qui vient dans l'église. Есть люди, которые уже начали сомневаться, они говорят, что хорошо, я отойду, я посмотрю эти проекты, они будут осуществлены или нет. Но я вам говорю, Бог открыл дверь. Je ne sais pas il s'agit de quoi, mais Dieu fait quelque chose. Я не знаю, что это такое, но я знаю, что Бог открыл дверь. Vous savez, votre pasteur ne parle pas beaucoup. Вы знаете, ваш пастор мало говорит. Il m'a rien dit de l'église. Он меня от церкви ничего не сказал. C'est pas lui qui est venu me chercher à l'hôtel. Это не он приехал меня забрать в гостинице. Mais Dieu parle. Но Бог говорит. Alléluia. Alléluia. Le jour où cette église va déménager, les gens vont être étonnés. Le jour où l'église va déménager d'ici pour aller à leur propre place, les gens vont être étonnés. В тот день, когда церковь будет переехать в другое место, люди будут удивлены. Et cela est déjà fait au nom de Jésus. И это уже осуществлено во имя Иисуса. Amen. Аминь. Amen avec les vitamines du Saint-Esprit. Аминь. С витамины Духа Святого. Alléluia. Аллилуйя. Dieu est fidèle. Бог верный. Je dis que Dieu est fidèle. Я говорю, Бог верный. Ce qu'il a prévu, il finira par le faire. Все, что Он предназначит, Он будет это совершить. Ce que Dieu a prévu d'avance, il va le faire. Все, что Он предназначил совершить, Он это осуществит. Dieu avait prévu qu'il y aura le jour. Dieu avait prévu qu'il y aura le jour. Бог предвидит, или Бог обещал, что будут дни, какие-то дни. Combien même que l'obscurité était intense sur la terre. Даже несмотря, что земля была в темноте. Mais ce qu'il avait prévu a fini par arriver. А то, что Он предназначил, это осуществлено. Donc je dis à quelqu'un, ce que Dieu a prévu pour toi finira par arriver. Все, что Бог предназначил для тебя, это будет осуществлено. La nuit peut être longue. Ночь может быть длинная. Mais le jour finit toujours par arriver. Но все равно будет дни. Est-ce que quelqu'un a compris? La nuit peut être longue. Ночь может быть длинная. Mais le jour finit par arriver. Но все равно придет дни. En hiver, la nuit est longue. В зимнее время ночь длинная. Mais le matin finit toujours par arriver. Но все равно утро le jour finit par arriver. Днем приходит. Le diable peut retarder le délai. Дьявол может как замедлить. Mais ce que Dieu a prévu finit par arriver. Но то, что Бог предназначит, это будет осуществлено. Même si tu dis pas Amen, j'ai déjà dit. Даже если вы не скажете Аминь, я уже сказал. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Nous allons prier ce soir. Мы будем молиться сегодня вечером. Je sais que le temps est fort avancé. Время уже. Nous avons encore 2 autres réunions ensemble. У нас еще будет много собраний, у нас еще будет собрание. Je vais nous guider pour apporter quelque chose dans la vie de quelqu'un. Я буду направлять вас, чтобы что-то происходило в жизни кого-то. L'onction brise le joug de l'ennemi. Помазание разрушает всякого иго в жизни кого-то. L'onction restaure. L'onction restaure. Помазание восстанавливает. Alléluia. Alléluia. Et ce soir, nous allons prier au nom de Jésus. Сегодня вечером мы будем молиться во имя Иисуса. Que tout genou puisse fléchir dans nos vies. Чтобы всякое колено склонится перед именем Иисуса в нашей жизни. Peu importe la situation que tu es en train de vivre. Независимо какая ситуация вы проходите. Je viens dire à quelqu'un que Jésus-Christ est Seigneur. Я говорю кому-то, что Иисус Господь. Et que ta vie ne sera plus la même. И то, что ваша жизнь не будет таким. La Bible dit que la foi vient de ce qu'on entend. Слово Божье говорит, что вера от слышания. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu.
i slyszenie od Słowa Bożego. Et quand nous recevons la parole de Dieu, I когда мы получаем Слово Божие, nous recevons Dieu lui-même dans sa nature en nous. мы принимаем одно время Бога в нашей жизни. Et la nature de Dieu vient changer notre nature. И естество Божье, которое находится в этом Слове, меняет нашу жизнь. Nous passons du naturel au surnaturel. Мы переходим из естественного в сверхъестественное. Amen. Аминь. Dis à ton voisin, ce soir, je passe du naturel au surnaturel. Скажите соседу, что сегодня я перехожу из естественного в сверхъестественное. Est-ce que quelqu'un croit à cela? Кто-то верит в это? Est-ce que quelqu'un croit qu'il passe du naturel au surnaturel? Кто-то верит, что он переходит из естественного в сверхъестественное. Dis à ton voisin, ce soir, c'est ma soirée. Скажите соседу, сегодняшним вечером это мой вечер. Alléluia. Аллилуйя. La Bible dit que ce que tu confesses, c'est ce que tu reçois. Слово Божье говорит, что ты исповедовать, это что ты получишь. Nous allons lever dans la présence de Dieu. Мы будем, Nous allons lever dans la présence de Dieu. мы будем уважать или почитать Божьего присутствия. Alléluia. Аллилуйя. Nous allons prier. Мы будем молиться. Je ne sais pas quelle situation qui te tourmente. Я не знаю, какой ситуации вам не дает покоя. Ce n'est pas quelle situation qui dérange ton cœur. Я не знаю, какой ситуации вам не дает покоя. Ce n'est pas depuis combien de temps tu es dans le Seigneur, mais tu vis cette situation depuis longtemps. Я не знаю, сколько времени вы в Господе, но вы Et ce soir, tel que Dieu te parle, Вы проходите ситуацию, и сегодня вечером Бог тебя говорит. aucun nom qui est au-dessus de son nom. Нет имени, которое превыше его имя. Le nom de Jésus est au-dessus de ton problème. Имя Иисуса превыше твоей ситуации. Peu importe la situation ce soir, Независимо какой ситуации. nous déclarons que Jésus est Seigneur, la gloire de Dieu le Père. Мы исповедуем, что Иисус есть Господь. Cette maladie n'est pas plus grande que le nom de Jésus. Этот болезнь не выше именем Иисуса. Cette situation n'est pas plus grande que le nom de Jésus. Этот болезнь не выше именем Иисуса. Dans l'île de Matthieu, Jésus a dit, ne vous inquiétez de rien. В Евангелии Матфея написано, что не надо заботиться ни о чем. Il dit que le lendemain aura souci de lui-même. Говорит, что завтра будут заботиться о себе. Alléluia. Аллилуйя. On peut sentir une forte présence de Dieu ce soir en ces lieux. On peut sentir une forte présence de Dieu en ces lieux ce soir. Мы можем ощутить сильное присутствие Божье на этом месте. Juste va lever tes mains. Поднимите руки. Tu vas fermer tes yeux là où tu es. Закрывайте глаза на том месте, где вы находитесь. Et quelque chose doit se passer. Что-то будет происходить. L'ange qui m'accompagne Ангел, который меня va se mettre au service de меня, quelqu'un ce soir. будет служить как кому-то в этом. Juste lève tes mains Просто поднимите руки. et réclame ce soir И требует то, что ты... la puissance qui est dans le nom de Jésus. Власть, которая и сила, которая в имя Иисуса. Tu vas dire à Dieu ce soir. Tu vas dire à Dieu, Скажи Господу сегодняшним вечером. j'ai reçu ta parole Я принял Твое Слово. et j'amène ce problème devant toi И я приношу эту проблему перед qui me Тобой. tourmente. Это проблема, которая меня не Ce soir, сегодняшним вечером. je prie que dans ma vie, Я молюсь, чтобы в моей que жизни, tout genou fléchisse, чтобы всякое колено склонилось, tout genou fléchisse чтобы всякое колено dans ma vie склонилось, personnelle, в моей жизни, dans ma famille, в моей семье, dans mon église, в моем que сердце, tout genou fléchisse, чтобы всякое колено que склонилось, toute langue confesse чтобы всякий язык que исповедовал, Jésus-Christ est Seigneur. что Иисус Господь. Et pendant que je lève ma voix, И пока je libère une onction particulière sur ta vie. я высвобождаю помазание в Je твоей libère жизни. une onction sur toi. Я высвобождаю помазание. Je libère le feu du Saint-Esprit sur toi. Я высвобождаю огонь Духа Que le Святого. feu du Saint-Esprit Чтобы огонь Духа Святого descende sur toi là où tu es, наполнит te тебя. touche, te rende libre. Чтобы ты освободил Au nom тебя puissant de Jésus, во имя крови Иисуса. Père éternel, Отец, je lève ma voix vers toi. я поднимаю свой голос к тебе, Que ton feu descende чтобы твой огонь
Que ton feu descende. Чтобы твой огонь сошел. Que ton feu descende. Чтобы твой огонь Et сошел. touche ton peuple. На твой народ. Touche ta fille. На твой народ. Touche ta fille. Touche ta fille. Прикасай твоей дочери. Touche ton fils. Прикасай твоего сына. Touche-les maintenant. Прикасайся к Touche-les каждому. maintenant. Прикасайся к каждому. Touche-les maintenant. Прикасайся к каждому. Touche-les maintenant. Прикасайся к Que le каждому. feu descende sur toi. Чтобы огонь Au сошел nom на puissant de тебя. Jésus. Во имя Иисуса. Au nom puissant de Jésus. Во имя Au Иисуса. nom puissant de Jésus. Во имя крови Иисуса. La présence de Dieu est là. Божье присутствие на этом месте. Et l'atmosphère est libérée. И есть передачи на этом месте. Oh, est-ce que quelqu'un a besoin d'une touche du Seigneur ce soir? Кто-то нуждается в прикосновении Господа. Et quelque chose se passe dans l'atmosphère. Что-то происходит в атмосфере, на этом месте. Quand le ciel s'ouvre, les miracles s'opèrent. Когда глаза открываются, чудеса происходят. Quand le ciel s'ouvre, les miracles s'opèrent. Seigneur, touche ton peuple. Господи, прикасайся твоего народа. Touche à l'instant même. Прикасайся в данный момент. Touche à l'instant même. Прикасайся в данный момент. Touch your people, Father God. In Jesus' name. Во имя Иисуса. La Bible déclare au nom de Jésus. Во имя Иисуса. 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 Au nom de Jésus. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus. Во имя Tous Иисуса. jeunes fléchissent. Чтобы всяко колено Au nom de склонится. Jésus. Во имя Иисуса. Tous jeunes fléchissent. Всяко колено Tous склонится. jeunes fléchissent. Всяко колено Au nom склонится. puissant de Jésus. Во имя Au крови nom Иисуса. puissant de Jésus. Во имя крови Au Иисуса. nom puissant de Jésus. Во имя крови Que tous Иисуса. jeunes fléchissent. Чтобы всяко колено Que tous jeunes склонится. fléchissent. Чтобы всяко колено J'ordonne склонится. dans ta vie. Я приказываю в твоей жизни. J'ordonne dans ta vie. Я приказываю в твою жизнь, чтобы всяко колено склонится. Во имя крови Иисуса. Lève tes mains maintenant que le feu descende sur toi. Поднимите руки, чтобы огонь, Que le feu descende sur toi. чтобы огонь Il y a quelqu'un сошел qui a на été тебя. électrocuté par ce feu. Я человек, который будет Le feu descend sur toi de tes mains jusqu'aux pieds. Touche. прикасай, Touche. прикасай, Touche. прикасай, Touche. прикасай, Touche. прикасай. I release a fire upon your bones. Во имя Иисуса. Je libère le feu dans tes os. Я высвобождаю огонь. Je libère le feu dans tes os. Я высвобождаю огонь в Je libère le feu de cet esprit dans tes os. Я высвобождаю огонь Je Духа libère le Святого. feu dans tes veines. Я высвобождаю огонь Духа Je libère Святого. le feu dans tes entrailles. Я высвобождаю огонь в твоем Reçois теле. ce feu au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Reçois ce feu au nom de Jésus. Прими это огонь во имя Reçois Иисуса. ce feu au nom de Прими Jésus. это огонь во имя Que la Иисуса. puissance du Saint-Esprit descende. Que la puissance du Saint-Esprit descende. Чтобы огонь Духа Святого сошел. Прикасай. Прикасай. Que l'Esprit de Dieu souffle là où tu es. Чтобы ветер Духа Que Святого, là où tu as mal. чтобы она прикасалась то место, где ты Que ce qui te болеешь. dérange Чтобы все, что тебя мешает, puisse fléchir maintenant. могло склониться перед именем Au Иисуса. nom puissant de Jésus. Во имя крови Иисуса. Père éternel, tu es puissant. Отец, Et la Bible dit que Dieu est tout puissant. Слово Божье говорит, что ты всемогущий. Ordonne à la solution de prendre place. Прикажи, чтобы... Ordonne à la solution de prendre place. Прикажи, чтобы решение прошло. Au nom puissant de Jésus. Во имя крови Иисуса. Descends et agis, Père. Отец, опустися и... Descends et agis, Père. Отец, мы просим, чтобы ты Que l'onction de la сошел Pentecôte. на людей. Que l'onction de la Pentecôte. Чтобы L'onction de la помазание différence. апостола Descende maintenant. сошел сейчас. Descende maintenant. Сошел сейчас. Entends les cris de ton peuple. Во имя Иисуса.
Exauce la prière de ton peuple. Отвечай на молитву твоего Au nom народа. puissant de Jésus. Во имя Au крови nom Иисуса. puissant de Jésus. Во имя крови Иисуса. Je sais pas, garde le silence maintenant, lève tes mains, garde le silence, quelque chose se passe. Quelqu'un va être rempli du Saint-Esprit maintenant. Тишина. Le Saint-Esprit descendra sur toi. Дух Святой сейчас Et il va te сходит rencontrer на тебя. dans une dimension surnaturelle. И поднимет тебя на L'Esprit de Dieu est parmi nous. Дух Божий на этом месте. Je dis, l'Esprit de Dieu est parmi nous. Дух Божий среди нас на этом Rien месте. n'est impossible à ce Dieu. Нет невозможного для Бога. Tous genoux fléchissent. Всякое колено склонится. Tous genoux fléchissent. Всякое колено склонится. Et toute langue confesse maintenant И всякое язык исповедует, que Jésus est Seigneur. что Иисус Господь. Que Jésus est Seigneur. Что Иисус Que Господь. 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 Jésus est Seigneur. Что Иисус À la Господь. gloire de Dieu le Père. Во À la славу gloire de Dieu le Господа. Père. Во славу. À la gloire de Dieu le Père. Во À la славу gloire de Господа. Dieu le Père. Во славу À la Господа. gloire de Dieu le Père. Во славу À la Господа. gloire de Dieu le Père. Во славу À la Господа. gloire de Dieu le Père. Во славу À la Господа. gloire de Dieu le Père. Во- Que le feu descende. Чтобы À la огонь gloire de сошел. Dieu le Père. Во Que le славу feu Господа. descende. Que Чтобы le feu descende. чтобы огонь сошел. Il y a une personne qui a mal au dos ici. Есть человек, который Juste mettre ta main sur ton болит dos. спину. Спина болит. Juste mettre ta main sur ton dos. Положи руки Que le feu du Saint-Esprit на touche спине, чтобы огонь Духа là où tu as ce Святой mal. Et je сошел на demande вас. ce mal de disparaître maintenant. И Au nom этот боль puissant de уйдет. Jésus, Во имя je Иисуса. réclame le rétablissement, la guérison maintenant. Я требую исцеления. Touche, Прикасай. touche, Прикасай. touche. Прикасай. Father God, we thank you. Спасибо тебе, Господь. Tout ce que tu fais est bon, Seigneur. Все, что ты делаешь, Господи, Tu as accompli des signes, des Весьма prodiges, хорошо. des miracles. Tu as accompli des signes, des prodiges, des miracles ты сейчас, если совершаешь чудеса и знамения, que personne ne peut accomplir dans le naturel. которые никто не может в естественном Je bénis ton nom образом d'avoir, совершить. oh Dieu, Père, touché ce peuple. И я благословляю Отец за то, что ты Car ta прикасаешь présence est au milieu de народу. nous. То, что твое присутствие в среди нас. Opère encore des signes. О, Отец, Opère encore des miracles. Отец, в тебе все чудеса. Père, ne laisse pas ce programme terminer sans que quelqu'un ait témoigné ton nom. Отец, не дай закончить эту Au конференцию. nom puissant de Jésus. Не дай Au nom puissant de Jésus. во имя крови Иисуса. Reçois toute la gloire. Отец, прими всю Reçois честь. toute la gloire. Прими всякую честь. Juste élève ta voix, donne la gloire à Dieu ce soir. Élève ta voix, donne la gloire à Dieu ce soir. Поднимите голос во славе Иисуса. Juste donne-lui la gloire, donne-lui la gloire. Воздаем славу Господу. Donne-lui la gloire. Воздаем славу Господу.